Прекрасный вид горы, бассейн и море. Вот наш 27-этажный дом. Вид с парка. Соответственно, просматривается и парк, и море. Комплекс Metro City. 5-звездочный. Отличный парк. И наш дом. Еще раз, вот здесь он. Вот. Уже каркас выстроен, 27 этажей. Здесь синий экран. Большой экран, казино Эклипса, Эйфория, спортивно-оздоровительный, торгово-развлекательные центры, Metro City, апартаменты. И вот наш дом виден. Вот этот. 27 этажей, уже каркас выстроен. Боковое утепление есть, вот видите, дождя зашито. И что самое хорошее, что вид на парк, на море и на горы. Как видно, здания уже построены впереди, и они ниже. Так что с нашего этажа, где у нас квартиры, 18 этаж, непосредственно просматривается очень хорошо. Звоните, есть варианты с ремонтом, без ремонта. Локация Нового бульвара очень хорошая и престижная. Город Батуми. Здесь реклама брендов. Сколько много вот вывесок. Это все брендовые магазины, что находится в нашем торговом центре. На крыше здесь бассейн, значит, спортивно-оздоровительный комплекс, спортзалы, сауны, спа и хамам. Все доступно, в шаговой доступности вот здесь от нашего дома. Большая площадка для парковки, что очень важно для бизнеса. Carrefour — это продуктовый супермаркет. Здесь заправки электро. Все очень хорошо, цивильно.